Бог отворяет тем, кто стучит, а кто отказывается стучать, тому, естественно, Бог не отворит. Кто говорит, что у меня все в порядке, я уже спасен, зачем мне стучать? Зачем мне искать Бога? Зачем мне напрягаться? Я уже святой по вере, я уже посажен со Христом на небеса, я член какой-то церковной организации, я вместе со всеми изучаю Библию. Зачем мне стучать к Богу? Такому человеку Бог не отворит. Точно так же, как Бог не отворит лукавому человеку, который не просто ленивый, а он еще и лукавый. Он говорит, что сколько бы я ни стучал, Бог мне не отвечает. Бог не отворяет мне, поэтому я прекращаю этим заниматься. Это лукавство. Иисус Христос сказал, что приходящего ко мне я не сгоню вон. Бог по неотступности откроет тебе, если ты от всего сердца хочешь, чтобы Он тебе отворил. Если ты от всего сердца хочешь, чтобы Он пришел в твою жизнь и полностью изменил тебя, чтобы ты мог слышать Его голос и исполнять Его волю. Если ты до сих пор еще не слышишь голос Божий, если еще Бог не пришел к тебе, значит, Он еще не отворил тебя, значит, тебе еще нужно стучать, чтобы Бог по неотступности открыл тебе. Но если ты говоришь, что сколько я не стучал, ничего не происходит, я просто буду верующим, я просто буду как все, просто буду жить, как этот мир, называться христианином, ходить в какую-то церковь, читать Библию, в общем, быть как обычный церквоход. Это лукавый человек. Это человек, который не захотел стучать до конца, чтобы Бог отворил ему. Он просто лукавит, он говорит, ничего не получается на самом деле. Нет, мой милый друг. Бог отворит всякому, кто по неотступности будет стучать, до тех пор, пока Бог не отворит. Если ты хочешь, чтобы Бог пришел в твою жизнь, то тебе нужно неотступно стоять и стучать, чтобы Бог тебе отворил. Если ты не стучишь, если ты отказываешься стучать, или если ты немножко постучал и ушел, то Бог тебе не ответит. Тебе нужно до конца стучать до тех пор, пока Бог тебе не ответит. Да благословит вас Господь наш Иисус.